Па документалістів з Києва минає третій тиждень нашого перебування на сході України у зоні проведення АТО. У нашому арсеналі понад 20 годин відзматого матеріалу. Продажа какая-то. Ізмінна. Російська федерація інтереси захищає. Ситуація у регіоні щодня змінюється. Сава Україні! Змінюється і настрої людей. Перспективи розмиті. я сама не знаю, хто я зараз. Я за Україну про повернення додому не говоримо. Вирішуємо залишитися до закінчення війни. Усе, що фіксуватимуть наші камери, ми оперативно і неупереджено передаватимемо вам. Дивіться, слухайте. мене серце не їм. За детей, за людей. Девочки, откуда вы? А что такое? Вот а так. Не надо а нам. Так, тут. Потому что мы хотим проверить ваши рюкзаки. Да. А походе... Откуда? Откуда вы покажите документы? Документы покажите. Не разговаривайте с нами таким тоном. Что случилось? Девочка, а какая у вас понимает? Делев... Телевидение. Покажите, Какой она вас? вы не украинская что? Конечно, украинцы. А, я же говорю. А в... Я же говорю. А, в... К Донецкой в... республике не относится украинская тема. Покажите вы такая? Кому вы так, а так, представляете? Она... Я... А вы я... дока... ты докажи. Ты младше. Ты докажи. Сейчас да. возьмем потрясем. Сейчас мы тебя. Снимай, баба. Ты поняла? Бандерщина вонючая. Еще она за телевидение ага. за телевидение вот, она украинская. Сколько? Тут не украинское телевидение. Телевидение, телевидение как все фашистское, это украинское. А, все а, фашистское а, телевидение. поняли? У вас документы Пусть есть, вы чокол... можете предъявить. Подошли. Ну, Подошли. Ну, покажите документы. Покажите ваши документы, пожалуйста. Вот а ты моложе. Чат, ты моложе, ага. ты моложе и покажи. Мы тебя не фотографируем, а ты фотографируешь. Донбас почало трусити після подій в Криму. Це спонтанно виникнути не могло, тому що були залишені великі людські ресурси, кошти і сплановані акції це були. Це не просто так виникло спонтанно, стихійно. Людські ресурси були задіяні з місцевих мешканців? Ну і з місцевих в тому числі, бо на них, я так думаю, була ставка основна. Это наша земля! Русская! Какое ваше телевидение? Что вы видите? Какое правдивое телевидение? Не надо, не говорите! Русское правдивое? Нет, значит, я про Украинское говорю. Какой канал вы представляете? Мы представляем первый национальный канал. Объединение документальных... Это фашисты! Своящее фашисты! Чего вы приехали сюда? Чего вы приехали сюда? Значит, вы не Це наша земля ну, руська, не, не бандерщина. Це фашистська телевізія. Фашисти, подумає? Давайте міхло. Ось ті голос усі ободим. Чому Маріуполь? По-перше, місце дуже чисельне. Переважно більшість це. Робітники, працівники е комбінатів, дуже багато пенсіонерів, дуже багато колишніх е відставників російської армії, е офіцерів я маю на увазі, тому що дуже багато людей обирало Маріуполь для місцем проживання після закінчення терміну служби. І можливо, це якраз е ідеї Росії, ідеї СРСР їм були дуже близькі. Ви називаєте ненавистю людей. Хто вам платить? Українські це проститутки. Думка громадська э, ґрунтується, по-перше, на інформації. Інформація береться, в першу чергу із російськомовного телебачення. Украинское телебачение брехливое. Ну, в лапках. Все. То, что брехливое, не варто дивитися, Россия каже правду. Армію проти восставшого народу. Уже льється кров, уже ображає похищеннями і убийствами всім, хто посміє сказати хоча б слово проти нинішнього режиму. Ми зараз знаходимося в одному з готелів. Фактично з самого ранку крутяться такі ролики. І людину переконати в тому, що там десь неправда, там брехня дуже важко. Вы вызываете у нас недоверие, вы вызываете у нас ненависть, потому что ложь, потому что проституция, вы проституируете без конца. Уже три месяца мы ходим, мы слушаем эту проституцию, и все, кто служит там, за правду вы давно забыли, как бороться. Вы постоянно врете. Что кто за правду борется, блядь. Объясни ей, кто это такие. Ну, что это за хунта. Это получается, что мы хунта, или что? Это психопады, это неуравновешенные, Вот это сепаратисты называются. Если я поеду где-то в Россию и начну вот это подстрекать, заниматься, то меня там за шкирку и, и куда только увидели. А тут они себя ведут, понимаете? Много вещей, которые власти сделали неправильно. Люди, собственно говоря, стали выходить на митинги, думать о том, что все, ну как, вот элементарно, я сижу дома, да, там я на кухне могу позвать соседа, предположим, да, с женой побеседовать, да, вот, но этого же мало, когда такие глобальные вопросы поднимаются. Люди начали собираться здесь, начали задавать вопросы городскому голове. Городской голова себя повел очень некорректно в этой ситуации. Он э, не выходил, собственно говоря, к народу. В первые митинги, которые собирались, они даже без плакатов выходили. Они просто говорили: городской голова, выйди, поговори с нами, ответь нам на наши вопросы. Он этого не делал. Потом, когда все-таки вопросы ему передали, он сказал: Я буду рассматривать на сессии на одной, потом, извините, не получилось, потом буду рассматривать на другой то есть начал затягивать этот процесс, вот, а люди все больше и больше озлоблялись. Чому тому що ситуація в страні нездорова, неправильна, всі починають боятися? Естественно, це озлобляє народ. А коли собирається масло, включається психологія то. Більшість щиро вірили в те, що вони борються за свободу там Донбасу від України там чи за свободу свого краю. Але були такі, які бачали в цьому є додатковий заробіток. Бо ніколи не секрет, що була певна ставка. Скільки коштує постояти на мітингу, скільки це покричати, скільки там брати участь в штурмі і так далі. Це, це не безкоштовно. На куля або на безлад людина безплатно не полі. Про які суми йдеться? називалися суми від 50 гривень. Це просто прийти там 100, 300, 500 гривень. Штурм військової частини, там, коли який був вночі, там вже було трошечки більше. Я точно я вказати не буду. Це просто все ходить на слуху. Бандіти, яких прислали, і вони знаходять собі за гроші, за зомбірують людей, які назвали сепаратісти, що вони хочуть одірвати кусок. Ну, це одірвати це що? Це що буде держава? Треба армія, треба всіх обезпечувати, треба все. Це, це що, це, це якесь мракабіся і все. Сніжна, сніжа, осторожна. Це кримінал присланий до нас. Ну, це робить оця влада, котру з находиться, його, його бандою. Він ну, фактично хто, всі знають. От. І це, це і він, і він же куди, чуть-чуть біжить до Путіна. А тому вигадно. Ой, я думаю, це мене покажуть, а потім будуть тут охотитись. Але хто сидеть підслуховувати. Я на не викладає. Подождите, я, Девочки, я могу от своего имени извиниться за могу, граждан Мариуполя. За своего, Вы поймите, здесь не все такие. За правду стоит. За за И все, за свободу. Не Но надо нас терроризировать вот это вот, вот, все. Деньги нам никто не платит. Мы сами ложим деньги. Мы за, день, за день стоим, деньги стоим. Но мы. откуда же вот это все пошло? Вот когда мы ездили с мужем в январе в Черниговскую область, в Полтаве останавливались у друзей. Мои друзья говорят: вот, надо на Майдан, надо то. Я говорю, ребята, почему вы так против? Они, этот Янукович, я говорю, да кто бы ни пришел, он все равно будет. Его поменять надо просто. Когда будут выборы, любая революция приводит к развалу. Все, что будет сейчас на Майдане, это развалит Украину. Кто из нас, вы или я, больше украинец? Хотя я живу и здесь родилась в Мариуполе. Нет, то есть, понимаете, вот что, тут такие же люди, как и там. Но идеологию, которую туда принесли из Запада. Подождите да. минутку, да? Я все это понимаю. Ради Бога, живите спокойно, но и нас не трогайте. Зачем ты мне лицо снимаешь? Всю жизнь жили и, и, и понятия не имели, кто он, грек, еврей, и украинец, какая разница. А это политики столкнули людей в атаку. А после этого разве может быть мир? Еще больше злоба появилась у людей. В чем идет вопрос? Столкнули сразу языком, зачем это нужно было делать? Вот, это ответы на все вопросы. Значит, кому-то выгодно. Значит, вы когда просто нашу страну разбить, рассорить и все, просто сталкивать лбами. Вот тот закон о русском языке, который Ефремов проводил, да, он по сути, это, собственно говоря, не до закон такой. Этот. он тоже русскому языку больше прав не давал, но людям дали хоть что-то, понимаете? Вот. И здесь после э, событий до 3 февраля э, в стране уже начинается разруха, грубо говоря, да, а власть начинает о чем думать об отмене языкового закона. За язык, я так скажу, короче, это мое личное мнение. Они просто, эти политики играют, короче, на этой теме, и все. На языке. У нас он за, за, за Мариуполь, короче, там на украинском разговаривает свободно, ты понимаешь? У меня бабушка, царство небесное, разговаривала на украинском. Я учил украинский язык, я разговариваю, читаю. И Тараса Шевченко читал, и, и Лесю Украинку читал, и это самое. Я... Я, не, я, я считаю это своей родиной. Но если так делают, что нас вынуждают просто отделяться, понимаешь? Мы не хотели выходить из состава Украины. Просто уже этот беспредел надоел. Люди здесь хотят образовать что-то свое и уже вариться в своем. Самим как-то вот закон. дальше двигать. больше 80% я хочу сказать, что за отделение от Украины. Вот именно у нас здесь, вот в городе, потому как мы работаем, мы вот эти Майданы, мы это все, никто, ну как вам сказать, может кто-то в душе и поддерживал, что выгнали этого Яныка. Яныка вообще ненавидят у нас здесь, его просто ненавидят тупо. Он так подло поступил, короче, за него народ шел, а он взял так и это самое, кинул просто, просто тупо кинул. Ну, как вам сказать? Оно, если оно зэковское, так оно зэковское, короче. Кинул на что вы имеете в виду? Да просто народ киданул, понимаете? Или бы себя власти в Киеве не так, допустим, да, то есть не было вот этой пропаганды нацизма именно, понимаете? На уровне государства принимаются какие законы, да, отменить празднование 1 мая. Отменить празднование 9 мая. Понимаете, люди, когда приходят сюда, вот, здесь, здесь перед 9 мая было такое. Вечером люди сидят здесь, вот, общаются, да. Кто-то один подходит, подошел, во весь голос крикнул. Спасибо деду за победу. Все в одном порыве. Спасибо. Понимаете? Як це відбулося 9 травня? Можете деталізувати від самого початку? Спочатку був обстріляний десь о 6-й 7-й ранку був обстріляний блокпост на Мангоші. На ранок збиралися силовики в управлінні внутрішніх справ от, на якісь там узгоджувальні дії. І якраз, ну, можливо, була зрада, хтось розказав, що зібралися всі силовики. І о 10-й годині розпочався мітинг, хода. Почався штурм. Кількість тих, хто штурмував від 60 до 300. Ну, теж дуже важко було порахувати, бо вони були розсіяні. І далі вони проникли якимось чином на перший поверх, були заблоковані силовики, От, потім викликали на допомогу Нацгвардію. І отут -от почалася трошечки суматоха, бо не було чіткої координації. Що робити, куди їхати, кого блокувати, проти кого вони, і дуже багато було людей серед так званих мирних жителів і зброї, які вже були зарані підготовлені. Була інформація, що приїхали люди з Донецька, щоб і були вже вони індифіковані, ті люди, які з Донецька приїхали зі зброєю. І вже далі війшли БТРи, БМП, і трошечки почався хаос. І цим хаосом якраз і скористалися ті сили, яким це було на руку. І сценарій так таким чином вдався. Ті, хто розраховували на дестабілізацію для того, щоб перетягти, як кажуть, ковдру на себе, ну я так думаю, їм це вдалося. Що дійсно люди були налякані, люди не очікували, що в нашому мирному місті будуть роз'їжджати танки, БТРи, що буде така стрільба, буде, буде війна. На день перемоги. Тому ясна річ, що всі були обурені, всі були налякані. І зразу ну, був створений образ ворога в образі української армії. А Ми а ми ми, жители. Жители. ми, здесь, здесь, здесь ми люди, блядь, за, за що Тоже не хаті? За, за що? Ми Но не слово. Була записана та душі. хотят хлеба, вот это? все хотят, все. У нас милицию разбили. Буквально на следующий день показывают украинский канал и говорит, собственно, один, слышала, один. говорит, 60 э, про, э, пророссийски настроенных молодчиков разбили, полили и так далее, и тому подобное. Ну как это можно? Понимаете? Вот а это вот наша пример. А мы-то здесь живем. мы что, у нас тут родственники, у нас тут друзья. Мы друг другу все это передаем по телефону. Поэтому мы все видим это собственными глазами. 9 мая это была просто тупая провокация. Со стороны кого? Со стороны, не знаю, слухи такие ходят, что со стороны Днепропетровских вот этих вот врагов. Я не знаю, слухи разные ходят. Точно утверждать не буду. Погиб наш это самое, начальник ГАИ Саенко, короче, человек отличнейший, ну, я не знаю, но очень порядочный человек, он это самое, ну, начальник ГАИ, убили, выкололи глаза, отрезали уши, за что? Я не уверен, я не могу сказать, кто это все сделал. При, пригнали эту нас гвардию, короче, пацаны там Начали ж отстреливаться, там же ж по ним начали стрелять. Приехала эта нацгвардия на БТРах. Давай с БТРа с гранатометов лупить по этому УВД. Ты понимаешь? У меня там у меня товарищ там рядом был, вот так вот рядом, у него, я не знаю, ну скорее всего, что снайпер ему в ногу лупанул, потому что. Одного я отвез короче в больницу и второго и у всех по ногам именно понимаешь. И вот в мягкие тела, короче, не вкус не попадала, короче. Ну, снайпер где-то сидел, снайпер и лупил тупо, ты понимаешь? Смысл был того, чтобы не дать провести это самое аппарат на 9 мая. Погибло больше 40 человек. То что там говорят, по это самое, поэтому этому телевизору долбанному, это все вранье. Очень много людей задохнулось газом не газом, а вот это вот продуктами горения вот этими вот. Вы знаете, это просто очень сильно большие деньги, очень большие деньги. Кто конкретно, сказать не могу. Здесь может быть и Ахметов заинтересован в этом, потому что если ДНР отойдет, допустим, к России, или даже хотя бы просто откроется, это все, вот этот мы проезжаем, вот это все, короче, вот это все Ренатовское, вот это все. Это величайшие, огромнейшие заводы на Украине, вот только в Кривом Роге, я знаю, что Є там теж великий завод. А так у нас же здесь все, у нас все тут заверчено на металі. Це все, это самое, а ти прикинь, у нього зараз це все забративо кормушку. Дехто прогнозував, ті, хто стояли за цим, вони саме цього, я так на мою думку, і очікували такої реакції. Одеса, Маріуполь показати жертви, показати кров, показати. як сказал стример Влад, Донецьку чи Киевскую, перепрошую, хунту. Той, кто прогнозував, він заработал вищий бал за цей сценарий. Процентов 30, наверное, это, это 100 процентов они за Украину, они не поддерживают. Хотя вот эти события после 9 мая, наверное, переломили это все. Действительно, очень все непонятно. Очень много вопросов, и иногда хочется и не верить даже российским каналам. Мне постоянно все равно говорят, что это все равно проделки русских. Русские расставляют этих снайперов. Вы сами с Мариуполя? С Мариуполя всю жизнь тут прожила. В 90 не один год. Я всю жизнь тут прожила в Мариуполе, и дети мои, и внуки мои здесь. А как вас зовут? Меня зовут Анна Анисимовна. Анна Анисимовна, скажите, пожалуйста, как вы оцениваете сейчас, что происходит в вашем городе? Положа руку на сердце, я думаю, что это все-таки продажа какая-то измена измена, потому что местные люди, и то им верить нельзя. Они сами устраивают такое беспутица. Если бы были, были все заодно, я знаю, войну пережила, но мы куском хлебом всеми делились. А сейчас нету тех людей, богатые и бедные, и разделенные. Вон, какие баррикады, вот что створили. Разве это мыслимо? Все идет с америки как бы там ни говорили на путина очень плохо нас просто хотят э, конкретно столкнуть лбами у нас на украине и естественно военное положение рядом под боком у россии это выгодно тем более на войне э, кто-то нагревает руки интересы Я На мою думку, на мою думку, без Росії, без такого спонсора тут би не обійшлося. Просто у місцевих авторитетів би просто не вистачило б клепки в голові, щоб до цього всього додуматися. Кожна ця сила переслідує якісь свої конкретні плани. Бути удільним князьком, царьком, якийсь свій там бізнес і так далі, або піднятися. На, на цій хвилі до, до щаблів влади. Братва вернуться к власті. Але треба солідна підтримка. Грошова, інтелектуальна ну і військова. Путін це Гітлер! Гитлер самый настоящий. Так мы знали, что Гитлер идет войной не русский, немец. А это свои, свои один одного убивает. Так мыслимо у него душа где? Ты понимаешь, это все делается искусственно. Я больше чем уверен, что во Львове, в этом самом, в других городах, в любом городе Украины, короче, никто не хочет воевать. Люди хотят, они хотят действительно от Украины отсоединиться. Как это отсоединиться? Я всю жизнь тут прожила. Куда отсоединяться? Боже, спаси. Ну, чем это кончится, я даже не знаю. Чем это кончится? Потому что люди позакрылись все, вот видите, ни народу нету, нигде ничего. Я вот за хлебом сходила, вот три дня сидела без хлеба, дочка кричит, мам, не выходи, я живу одна. Я говорю, ну как, с голоду сдыхать, уже как-то до астронома дойду. Боятся. Боятся люди, вон, понастроили баррикады и все. И кто, и за что? И за что мы должны страдать? За что? Вы пойдете на выборы? Боже, спаси, какие выборы? У меня 91 год, какие выборы? Чтобы мне там прикончили били. Господи, поможи украинцам всем. Мы сейчас вот живем, девчонки, вот как вот в 1917 году. Вот именно такое вот сейчас время. Сейчас малейшая искра, короче, и будет гражданская война. А Донбасс это серьезно, я вам серьезно говорю. Я знаю, там на, Западной Украине хорошие воины есть. Это самое, ну Донбасс это вообще, тут, тут, ну, тут пленных брать не будут, короче. А если сейчас что-то сделают... Если а сделают, какую-то херню придумают, вообще слухи ходят, что... Ночное интервью с мариупольским таксистом завершило первый снимальный день на оккупированной и зазумбованной нашей украинской земле. Відчуття неоднозначное. Проте поки що змовчу. На ніч у місці залишатися небезпечно. Між собою жартуємо, що не встигнемо зайти у номери готелю і скинути взуття, як за нами прийдуть небайдужі городяни. Таксист привіз нас до найближчого українського блокпосту. Тут разом з військовими чекатимемо рамку. Добраніч. Сподіваюся, до завтра.